Добрый день, мои дорогие. Ну, по названию ролика, наверное, поняли, да, что это будет для ребятишек от сильного бронхита. Средство, которое, в общем, мне передала одна моя подписчица. Она мне скинула этот старый-старый рецепт. Она говорит: Галин, посмотри в газете, сколько лет. В газете этот рецепт написан. Вот. И я, поскольку завтра еду в город, думаю, я ребятишкам своим сделаю, заодно покажу вам. Значит, для этого рецепта от бронхита, особенно хорошо это для детей, потому что он будет сладенький. Значит, смотрите, что идет сюда, какие ингредиенты. Значит, вот здесь этого средства получится 800 граммов. Ну, вот я литровую банку приготовила, чистую, помыла ее, простерилизовала даже. Значит, сюда что идет? Сюда идет 100 граммов какао, 300 граммов сливочного масла. У меня масло 82%, хорошее маслечко. 300 грамм сюда пойдет. 300 граммов сахара. 300 граммов меда. Вот уже проверено, взвешено. Я сейчас просто при вас медочек налью. Медок у меня прямо золотой медок. В Любашеньке я беру медочек. Свежий этого года. Вот 300 граммов меда. И все это дело нужно смешать. И получится великолепное средство от бронхита. Значит, что мы сначала сделаем? Вот такая есть у меня кастрюлька. Я в эту кастрюлечку должна опустить 1,5 куска масла. Вот 200-граммовые. Нам надо 300 граммов масла. Вот. 300 граммов маслечка нам сюда надо. Масло, естественно, я на медленном огне растоплю. Растоплю масло. Смотрите, тут самая феня в чем? У нас мед нельзя же подвергать горячей обработке, сильно горячей, правильно? Мед станет канцерогеном. Поэтому мы что с вами сделаем? Сразу вот приготовлю я какао. Вот все 100 грамм уйдут какао сюда. Смотрите. Я разрежу, высыплю, но это я буду делать при вас. Сейчас я растоплю масло и добавлю в это масло сахар. И сахар будет в растопленном маслечке у меня растворяться. Вот прямо раствориться должен сахар. Вот. И чуть-чуть я его буду как бы прижаривать. Чуть-чуть, не жарить прямо до... А чуть-чуть он как бы томиться будет в масле, сахарочек. Вот, если кто из вас не знает, да, есть замечательный способ. Значит, вот у меня бабуля часто это делает, прямо часто. Она делает такие... Ну, это, наверное, в следующем бы ролике рассказать. Но поскольку это вот все о сахаре, да, прожженный сахар, вот бабуля жарит его прямо в столовой ложке, прямо сахар сжигает, и вот его потом рассасывают. Он получается как карамелька. И куда она вот этот кашель сухой тоже это. Ну, это деревенские такие способы. Вот, сейчас я, значит, буду топить масло, добавлю в масло сахар, и сахар растоплю, и потом видео уже продолжу, ребят. Соединять все будем. Так, ну вот, мои дорогие, видите, маслечко у нас растопилось. Сейчас мы в маслечко высыпем 300 граммов сахара. Вот. Сахар должен у нас раствориться здесь. Кстати, сахар очень быстро растворяется в масле. Кто не знал. Все это на медленном огонечке делаете. И сахар, когда у нас с маслом соединится, растворится сахарок, он проварится как бы, да, мы сюда высыпем какао. Какао мы тоже доведем чуть-чуть мы какао доведем до кипения вместе с маслечком. И потом уже снимем с огня и запустим сюда, когда охладится немножечко градусов до 50 наше средство, опустим сюда мед. 300 граммов меда. Получится средство
Я же говорю, когда прочитала эту старую газету, мне сбросили, я ее прочитала, говорю, ну надо же, как вкусно лечили наших ребятишек. Это 70-го года газета. Статья в этой газете, это рекомендация. Вон у меня попала веточка укропа. Ну, ничего страшного. Вот. Ребят, отключу, чтобы вас ну, долго не напрягать растворением сахара, да, в масле сливочном. То есть средство получится обалденное, вкусное. Я даже себе представляю. Значит, 1 столовая ложка на стакан горячего молока. Потом вот и ребятишкам это все дело можно пить в неограниченном количестве. Конечно, скажете, тут много сахара. Но, ребят, проваренный сахар до темного цвета, ну, он прожаренный как бы в масле получается, да, он имеет, конечно, свое свойство для расслабления вот этой мокроты, для вывода ее. Ну все, пускай растворяется. Так, ну вот смотрите, мои дорогие, видите, какая хорошая карамелечка варится. Прям карамелька. Здесь только сахар и масло. Масло сливочное хорошее, 82%. Вот, сейчас мы сюда высыпем 100 граммов какао. Вот сюда. И чуть-чуть мы это дело с вами проварим. Так, отлично. Сейчас я чуть-чуть убавлю, на 2 поставлю. Вот. Карамель нам для чего нужна? Сахар. Сахар вообще жженый. У меня бабуля говорит, что жженый сахар — это, конечно, великое тоже лекарство. Но у нас комковой был сахар, знаете, в деревне. До сих пор они где-то, старики мои, достают этот комками сахар комковой. Они его прям молотком дед разбивает. Смотрите, вот получается такая как бы шоколадная масса. Сейчас немножко нам надо, чтобы чуть-чуть какао, чуть-чуть, чтобы схватилось до кипения, не до кипения, а чтобы вот она схватилась. Да, нормально я объясняю, да? Вот. Все, здесь сейчас у нас масло 300 граммов, 300 граммов сахара и 100 граммов какао. Вот такое замечательное лекарство от бронхита для ребятишек. Вы можете себе представить? И останется у нас все. Сейчас у нас какао здесь все на донышке я убрала. Все, вот такая прекрасная штука. Я вчера, знаете, делала этим, залила. Пирог делала. Вот я так по секрету вам говорю. Шикарная получается. Вот она, видите, немножечко подкипячивается. Все, нужно снять с огня. Пробурлила. Все, ребят, убираем. Убираем, в общем, выключаем. Все, сейчас мы с вами сюда, вот она чуть-чуть остынет. Вот сейчас здесь градусов, наверное, 100, да? А нам нужно, чтобы было 50. Вот оно постоит, остынет, и мы сюда добавим 300 граммов меда и сольем в отдельную банку. Вот оно гладенькое такое получилось, очень нежное, потому что сахар, он превратился в карамельку. Все, мои дорогие, сейчас остынет, будем смешивать с медом и сливать в баночку. Ну вот, подостыла у нас наша масса. Я вам что хочу сказать, что, смотрите, она какая вот получилась, эта масса шоколадная, да? Сахар у нас превратился в карамельку, но масса, вот посмотрите, она какая. Вот прям шоколад гольный. Вот, все, сейчас мы сюда заливаем 300 миллилитров медочка хорошего. Ох, медок хорош. Ох, хорош медок. Вот. 300 граммов меда. Все это дело мы перемешиваем. Ну, ребят, пускай подостынет немножко масса. Вот посмотрите, мы добавили мед, она получилась пожиже сразу. Насколько мед все-таки является, ну, шикарным средством. Вот у нас получается вот такое замечательное средство. Сейчас я перемешаю. Вот она жиденькая становится. Видите, как мед работает? Вот это средство так будет работать и с бронхами. Посмотрите, я вам показывала, было густое, а сейчас смотрите, сколько появилось
жижечки, водички. Вот так работает медочек. Не знаю уж, кто создал этот рецепт, но, по всей видимости, он работает замечательно. Сейчас мы вот в эту баночку сольем всю нашу вот эту вот. Так, как бы ее взять бы так, кастрюлю, чтобы мне было удобнее сливать. Вот так. И все это дело мы сливаем в баночку. Должно получиться 800 граммов. Пожалуйста, это может стоять не обязательно в холодильнике, может стоять на столе, потому что сами видели здесь, что у нас масло сливочное, у нас здесь сахар, какао-порошок и мед. Ну, я вам могу сказать, вкуснотища вообще невероятная. Серьезно. Настолько вкусное это средство получается. Я вчера с какао сделала, я же говорю, пирог залила. Все, мои дорогие, у нас получилось вкуснейшее средство. Конечно, оно немножечко подостынет, потвердеет. Но, пожалуйста, вот 1 столовую ложку пожалуйста, на стакан молока горячего ребятишкам, да? И вот такое вкусное лекарство мы с вами создали. Вот такое вкусное шоколадное лекарство. Медочек вот немножечко, он сверху плавает. Но потом все это дело смешается. Значит, вот такое вот лекарство для детей. Шоколадное вкусное от сильного бронхита. Так оно прямо называлось в газете. Ну, всем нам здоровья. Здоровья нашим ребятишкам. Пока, мои дорогие.